когда мама пришла, увидела все, детей нету, и подумала, что волк уже всех съел. И она себе без деток один выпрыгнул из часиков и сказал: мамочка, это все волк, волк съел еще. А мама испугалась и сказала: как это может быть? И дальше: ну, мама, здесь еще одна писка. И дальше. Папа о чем подсказывал. Я все видела. Потому что я читаю сказку. И мама расплакалась. И цветы даже упали. А Мишка смотрел и улыбался. А здесь еще и листики. И еще посыпались цветы. И вот она говорит маме: мамочка, не плачь, я тебя прошу, пожалуйста. А потом они взяли ножницы, иголку и отвалили ему живот, а потом все козлята вышли, мама зашила живот, и они все живы остались. А они так обрадовались, и ихняя мама, она осталась с детками, всегда осталась, и больше их никто не следит. И мама теперь всегда с ними будет ходить куда-то, потому что они самые лучшие козлятки. А эта сказка была конец, а кто слушал, молодец.